Ребята, всем доброе утро. Мы меняемся тачками. Диман Америка ТВ отдает тачку моим друзьям, незнакомым ему людям. Прошу это заметить. Ребят, запомните его тачку вот такой, какой она была. Диман переживает, он нас вообще не знает, думает, что за мудаки приехали из Москвы, да, Диман? Диман, как ты тачку доверяешь чужим людям? Объясни. Вообще, бля, не знаю, не проще всем вообще вместе поехать. Это хуйня мает. Страшно тебе, да? Зачем это все нужно? Кто? Что? Димон, садись в машину. В эту? Наперед садись. А ты куда? Диман, ну как тебе, не страшно, скажи? Как ощущения? Ну так, давай, садись. Так, шорты мои взяли, да? Ты волнуешься, Диман? Нет, уже 12 дня практически. Поехали уже, время 20 минут первого. Поехали. Вот поехали, садимся, да поехали. Ты не волнуешься, Диман? Не знаю я. Да не ссы. Дим, смотри, вы можете нас додумать докинуть на самом деле. Ром, Игорь это, блядь, такой. 40 минут туда, 40 минут обратно. Че, мы ёбнутые? 1,5 часа еще терять? Нахуй нам тогда туда ехать просто? Не, ну че пизду-то смешить? Тачку блядь? из-за Пизду парковки смешил. всё. Блядь, Не, просто ну- я вижу, что Дим переживает как бы за машину и, ну, как бы... Ну, пускай Дима хочет, решает. чтобы Кто-то ехал и переживал. Че на меня, Игорь, все скидываешь? Что у нас чё от меня голова хочешь? семьи, блядь? Поехали тогда, че, закрывайте Блядь, двери, отдай машину, поехали. Чего? Я вообще сижу Все, готов. сиди, че вы стоите? Че ты тут стоишь? Садись, давай, поехали. Вообще, ребят, мы сейчас едем в парк Орландо. Парк называется Blizzard. Мы в Blizzard же едем, да? Там, в общем, типа все сделано под снег. Нам мало снега в России. Вот мы решили еще в Америку съездить, в снегу покупаться. С нами Димон. Здравствуйте. Игорян. Здравствуйте. Ольга. И Настя. Настя. Махни всем. Русский турист в Америке идет в аквапарк в трусах. Что там торчит маленькое, не вижу. Что это у тебя там? Пузо, бля. Не, не пузо. Что другое торчит. Александр. Пошли. Куда мы приехали-то, рассказывай. Blizzard аквапарк. Кстати, я в видосе утром говорил, что типа ты нас кинул, и мы троем уезжаем, и ты тут появился как-то вообще. Люди не поняли, что за херня. Ну вот так, я не кидаю своих. Так что да, Александр красавчик вообще. Мы в Disney World, называется Blizzard Beach. Аквапарк, огромнейший. Но это резорт. Я вообще не могу поверить, что я вернулся в Орландо. Что у тебя в рюкзаке? Камеры. Сколько у тебя камер там? 20. 3, 4. Камеры это вот столько. Аккумуляторы к ним, присоски, прищепки. Но мы же сейчас будем исполнять. С прищепками. А почему 2 дня нам было еще? А где написано, что на 2 дня? 45 будет. Намного, на 5 баксов дешевле. Или... На 5, на 10. Не, так давай возьмем на 2 дня, а не по 45 баксов получается. Что на 2 дня? Сэкономим. Тут tickets, please. Тут. Что значит one day seasonal? Seasonal. Что ты знаешь? Сезонный. Это от Ну, 3 типа до на 10, сезон 45 билет баксов. берешь. Один день и весь Детей. сезон в любой момент можешь им воспользоваться. Thank you. Как я перевожу? Сколько она тебе дала? Это сотки? Сдачи? 120. Со 120 это сколько получается? 114. 114. 57 Ты в долларов. любой день можешь использовать. Ты Thank you. 5 дней? Two ticket, please. Two. Да, точно. На, Я у Валя. них это- Димка, ну что ты расстраиваешься? Ой, какие классные. У меня столько телефонов, Саш. Сфоткай. Давай. Ребята, вот так. Вот такая, да. Возьмем? Вот так выглядит билет Димкин. Саш, дай. А наш где? О, смотри, у Там. всех разные, ничего себе. Да. Давайте все раз. Дайте мне. Мне Микки. Мне Мини. Да, Меня Мини. говорит, нет. Детский сад, да? На выезде. Вторая четверть. Ты наш отдал, да? Дима, где твой? Вот ваш. Делаешь, что раз? Один вот. Сейчас я просто сфоткаю. Пиздец, Где Игорь, кстати? Дикий, Саша надо. Ты откуда приехал вообще? Сагайо. Вроде из Москвы, а это дикий. Я Сагайо, Диман. На. Знаешь такой город?
Вообще мне Гуфи надо было дать, я же Гуфи. Ты Гуфи еще тот, блин. Ну, Хас, Ребят, мы же не Нам дети. с тобой Микки и я Мини. теперь тоже буду с палкой. Какая прелесть, Саня. Настя, взяла билеты? Тебе что дали, Игорь? Дай мне, я Микки Микки. дали. Саш, это твой, а это мой. Давай, пошли. Вот это круто. Впечатление, что сюда от 8 до 12. Ой, а где крем-то я делала? Куда я крем делала? А, Оля. От 8 до 12 здесь. Че? И Димас, старый хрен, приперся. Не, мне здесь нравится, здесь прикольно. Песок, смотри, какой белый. На, смотри, какой песок. А ты не хотела ехать. Она не хотела? Вот это поворот. Она плакала, сидела на полном серьезе. Я хотела на горках на страшных покататься. Еще успеешь. Пошли. Пошли. Подождите, Олю ждем. Да давай на аттракционах пождем. Нет, она покупает себе лайк. Настя, ну куда пошла? Смотри, плачет. Не плачут, они тают. Тает. Снеговики. Блин, они тают, Диман. Уже лет 10 тают, блядь. Пойдем. Не растают. Что это? Не смотрел мои видосы с Флориды? Ты вообще меня не смотришь? Смотрю. Сколько неудачник по жизни, а? Я смотрю, но не все, Диман. Я реально неудачник, мне даже Саша не смотрит. Вот что мне нужно делать, чтобы ты меня начал смотреть? Блевать? Я там? с Канкуна видео твои смотрел. Да, конечно. Да. Просто... Ты там тако, блядь, буррито все время жрешь. Ребят, я реально чмо. Тут нету оправдания. Давай, Дима, показывай, куда мы идем? На самую большую горку, да, сначала? Может, на Lazy River? А где это? Вот. И по всем по кругу Да, прокатимся. прокатимся по кругу. Ну давай. Как раз привыкнем к воде. Давай, а куда рюкзаки дей? А вот сейчас найдем любой лежак и все. Где наши? Надо к нашим идти. Не тиснут у нас? Нет. По 7 баксов, да, получается? Да. Диман, где большая? 423. Саш, я пока не готова. Ну, пожалуйста. Сейчас Игоря начал садиться. Я сердце сейчас вылетит. Саш, ну она огромная. Да не бойся ты. Ну она гигантская. Дима вообще убежал. Сел на вот нахер. Говорит, давай по кругу покатаюсь вот на этом. Саш, я тебя прошу, пожалуйста. Настя, один раз, если не понравится, не пойдем больше. Что не понравится, мне уже не нравится. Посмотри на нее. Она очень... Мне кажется, ты ерунду говоришь. А сейчас камера не будет снимать опять. Should have brought your gimbal. Gimbal? Yeah, you should have brought the one with the gimbal on it. Then it wouldn't have moved. I know. А там вроде быстро она идет. Запись сейчас, да, Настя? Ну, очень страшно. Смотри на реакцию людей. Господи, вот это он улетел. Flat down. Я глаза Flat on your back, bud. Я глаза закрою. Конечно. Закрой глаза и все.
главное ляг. Настя, главное так ляг. Не вздумай лететь вниз с этим. Вот так ложишься и делаешь. Все, ложись, расслабься. Вот, смотри. Танцы немножко поехали. Даже никто не орет. Даже никто не орет. Жесть какая-то. Ребят, ну это жестко. Ну этот сил вообще не Вот боится. так голову, руку вынеси туда. Ребята, обратите внимание, беременная. Саня, кто первый? Ты? Да. Ты первый, ты второй, я третий. Ну смотри, она беременная поехала. Ты-то что боишься? Вот так, окей? Саня, снимай вперед. Думаешь, лучше назад? Я думаю, что лучше вперед. Окей. Саша, не ударь. Саня, давай. Подними камеру. Ты что, смотри, вот так. Я больше не поеду. Я больше не поеду, однозначно. Я только потрас, я больше не поеду, Игорь. Чувак, я тебе взял и не навалил, реально. Знаешь, как еще? Кстати, это было очень страшно. Я глаза закрыл, а мне это не помогло, понимаешь? Я когда закрыл, когда мне глаза Я думаю, я думал, что там вниз, и когда там поворачивал, а потом я когда понял, Знаете, мне, короче, эта вода просто такой был сыграла. у меня тоже, меня я бы отбило поехал, все. но стоять некуда. Я бы не поехал. Я понял, что это не моя горка. Ребят. В общем, идем на еще одну горочку крутую. Там уже такое массовое. Сейчас все вместе залезем в один круг. И помчим. Thank you. Держитесь, ребята, вы что? Да ладно. Она просто не вкурила, да? Она, ну, думала, у меня раскладывается. Держитесь, Игорян. Вась, держись, да ты чё? Ладно, не страшно! Вы говорите, не страшно! Вы говорите, не страшно, бля! И ваши поворотники! О, нифига себе! Это прикольно, что Ничего не страшно, так. Ты не страшно? Я держусь как стадный веник. Ты чё? ничего не попадает наверху тогда! Офигенно вообще, короче.
А смотри, кто здесь катается. Диман, это жук. Что здесь происходит, Дима? Там просто ликвидает. Диман, ты какой круг уже? Дим, ты какой круг уже? My wife. Я обосрался и больше в жизни не пойду. А как ты нашел? А я еду. Не, мы там клевые на большой ездили. Поехали еще раз. Клево там крокодил. И на перегонки, Диман, давай кто кого сделает. Давай. О, прокатил вообще. Еще так. Лови ногу, лови! Ну что вы? Ой, кого-то кто-то пугнул. Оля, Оля, Оля! Держитесь, держитесь все! Осторожно! Let's go. Кучер! Давай, но! Пошла, родимая! Ловите кого-нибудь еще! Наверное, вниз смотришь, страшно? Вообще бомба. Пошли, Диман, скатимся. Ой, Дима, ты никогда об этом не узнаешь. Я большой не хочу слишком, это перебор. На самом деле не страшно. Не, на самом деле эти горки намного страшнее, которые есть в парках. То есть мне ни на одной горке не было так страшно, как на этой. Я катался на много где, и нигде так страшно не было здесь. Потому что здесь вода, здесь тебя она отталкивает, ну то есть здесь травмоопасно очень. Ты летишь в свободном падении, то есть ногу не так сделал, хуяк сломал ногу. Поэтому... Я это не бил, я вошел, там люди вылетают, жесть просто. Настя, тебе не страшно? Теперь нет. После той горки уже не страшно ничего. Поэтому я и говорил, на нее надо на самый первый идти. Сколько раз отжимаешься? Не знаю, не считал. 10, 4, Не, полтинник отожмусь, наверное, сколько. 50. Да. А сколько отожмешься? Отжимаешься сколько? Если я просто не уставшая, 50 могу отжаться. Ну, если я не занималась. Все, давай. Вставайте. Я где? Я четвертый, да? Я крайний. Двигайся еще на одно.
Ну-ка! Не, давайте двигайтесь. Я крайне не буду снимать. Я тебя сдрючу. Помашите все своими щитами. Мы в Альпах, в этом, Диман, давай сейчас аквапарке вообще четверг, жесть. Диман, давай втроем проедем. Я толкаю троих, или троих. Нет, нет. Мне кажется, это страшно. Давай на пиво кто повозит. Разрубаю, свою долю получаю. Давай на бутылочку. Слушай, она так стоит хорошо передо мной. Так она передо мной хорошо стоит, что я просто даже не знаю, как терпеть. Ну чё, Дмитрий? Дима, разминайся, Дима, разминайся. Давай, поехали! Я чемпион, ёпти! Ни хрена, я первый приехал. Агайский медведь пролетел. Да, дальше всех пролетел. Мы, короче, Димона заманили на жесткую горку. Он сейчас там обкакается просто. Сейчас покажем вам, как Диман какает на горках. Можно на пляжке добежать загорать. Смотри, только Дима. Димка, не обосрись только. Держись только. Сейчас, держись вот за эту штуку. Сейчас будет жестко, братан. Держись крепко. Бля. Ой, бля! Ну, сука! Это не камера, пусто! Диман! Бля, сейчас будет обрыв. Готовы. Сейчас будет обрыв, Димон. Обрыв. Какой-то. Вот что там? Блин, завтра же не перекрутится, да? Ага. Хотя бы раз и блядь, задом страшно! Сука! Я не могу Ты снимал его, ты его руку сжимал! Блять, на мель сели. ёп. Дима проебал крылья, ребят. Дима проебал крылья. Как футбол просто надо маркировать. Ничего не досталось? На что ты поедешь, чувак? Стрёмно! Woo!
Я ни хера не вижу! Дим, где волна? Где волна? Где волна? А что за шляпа, почему волны нет? Ребят, вот и закончилась наша поездочка в аквапарк. Нам понравилось.